час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. З 4 чэрвеня у Курапатах праціўнікі адкрыцця рэстарацыі ля ўрочышча Курапаты пікетуюць гэта завядзенне харчавання. А ў той жа час ужо каторы раз міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч каментуе сітуацыю са з'яўленнем вясёлкавага сцягу на брытанскай амбасадзе. Юрий Ляшкевич сёння ў гасцях у студыі Еўрарадыё, і размова пойдзе пра тое, што ўсё ж такі страшней. Рэстарацыя на костках, як ужо назвалі гэты рэстаран, які адкрываюць у Курапатах, ці заявы міністра ўнутраных спраў, яго стаўленне да ЛГБТ-супольнасці. Добрый дзень, Юля. Добрый дзень. Ваше меркаванне, што страшней, ці можна ўвогуле параўноўваць две гэтыя падзеі? Такой секрет Полишинеля. Я сегодня уже написала большой пост, по которому я, естественно, Ну, не сравнила. все читают, мы, да, конечно, верим, что миллионы. Но... Не миллионы, конечно, да. Ну, понятно, что моя позиция ясна. Мне кажется, самым страшным является наше отношение вообще к любому из этих явлений. И если первое явление, о нем, когда мы говорим, да, люди возмущены, определенное количество людей протестует, большая часть в социальных сетях. Естественно, все наши крупные организации политические, они поддерживают и говорят о том, что это невозможно. То, к сожалению, про вторую вещь, которая, на мой взгляд, просто напрямую связана, да, связана очень сильно с тем, что происходит в Куропатах, потому что это то, что было в 1937 году, то, что мы пытаемся понять, как людей можно было уничтожать просто за то, что они принадлежали не к тому классу, например, который был господствующий и как бы был при власти, да? Вот мне сейчас самое важное отношение, потому что если на первое все-таки реагируют, на второе, то, что мы называем нашим гражданским обществом, в большинстве своем предпочитали все молчать. А для меня это самое страшное. Если мы вспоминаем эту фразу, которую всем слегка набила оскомину по поводу «за кем вначале пришли первым, вторым, третьим», то вот это как раз вот иллюстрация того, что и есть. Ну, таким чынам, Юля, ну, нібыта правяла параллелі паміж тым, што адбываецца зараз у Курапатах, і тым, што гаворыць міністр унутраных спраў Ігар Шуневіч. Зараз мы паслухаем на гэты конт меркаванне сустаршыні аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Паўла Севярынца. Павел адзін з самых непахісных тых людзей, абаронцаў Курапатаў і праціўнікам будаўніцтва там рэстарацыі. Вось яго меркаванне на конт таго, ці можна ўвогуле параўноўваць две гэтыя падзеі: будаўніцтва рэстарацыі ў Курапатах і заявы Ігара Шуневіча. Я думаю, что безглуздица просто. Мешать боб с горохом. Куропаты – это Куропаты. Это десятки, а то и сотни тысяч забитых людей. Их память святая для кожного белоруса. Это национальный некроп. Право однозначное в моральном плане. Треба оборонять Куропаты, и мы просим людей подъезжать и робить, что магчыма. Кто может привезти, поставить у Куропатах крыш, кто может бойкотовать эти бульбашкол, кто может высадживать клетки, словом, ну, любой. Кто может брукованку памяти, любой справа. И тут я цалком згаджуся з Зеноном Позняком, что Куропаты, яны бодай, что вот на гэты момент яны у эпицентры стоять, национальной свядомости в эпицентре. Думки тут и про покаяние, тут и про память, тут по национальной свядомости все. Питання, про які пишуть у Фейсбуку, ну, это такий фейсбучний трошки формат, мне здається. Ну, вось таким чынам Павел лічыць, што параўнанне гэта фейсбучны формат не более. Нет, давайте мы опустим фейсбучный формат. Спасибо большое Павлу за фразу по безглузице. Давайте уже говорить прямиком. Давайте мы сейчас переведем то, что он сказал. Заявление главы Министерства внутренних дел, аналога НКВД в 1937 году о том, что можно дискриминировать людей по определенному признаку, не нарушающих закон, о том, что общество должно отреагировать и как-то их наказать, не имеет связи с Куропатами? Вот что сказал господин Северинец. А что тогда, простите меня, имеет эту связь?
А говорить то, что сказал он, может либо очень глупый человек, я надеюсь, что он не глупый человек, либо большой лицемер. Видимо, ну, или говоря лексикой господина Севинца, фарисей. К сожалению, вот очень часто возникает этот вопрос, ради чего люди приходят в Куропаты? Ради хайпа, ради того, чтобы поднять свои очки, или из-за того, что они понимают то, что не происходит? То, что мы сейчас услышали, оно настолько чудовищно, оно настолько хуже, чем то, что сказал господин Шуневич, что я могу сразу сказать, господин Севинец вообще не понимает, зачем он туда приходит. Он не понимает вообще, как погибли. Погибли десятки тысяч, но погиб первый человек. А почему он погиб? Потому что какой-то господин Шуневич в свое время сказал, что таких людей можно избавляться. И такой господин Севинец, промолчав, решив для себя, что это путать боб с горохом, и это безглуздица, и это того времени фейсбучные дела. Потому что как можно такое говорить после убийства Миши Пищевского, я не понимаю. Я приведу очень простой пример, чтобы было понятно. Геи, всегда будет кто-то геем. Всегда кто-то будет геем. В 1937-м геем был мой прадед. Он был священником. Знаете, за что его расстреляли? Это очень замечательно, я вам сформулирую. Он выполнял религиозные обряды на дому. То есть вы понимаете, что это значит? Это значит, что этап, я не то чтобы против религии, но пускай они не пропагандируют свою религию, а занимаются ей на дому. У меня есть знакомые священники, но они не всегда бывают плохими людьми, он уже прошел. То есть они сидели на дому, производили эти религиозные обряды, а его все равно расстреляли, потому что такие, как Севинец, это допускают. Все, что я могу посоветовать господину Севинцу, вылезти из фейсбуков и даже уйти из Куропат, взять и почитать Варлама Шаламова, почитать Солженицына и понять, что вот это вот то, что он говорит, это самое страшное, это жуткое лицемерие. Потому что это же вопрос не про геев, это не вопрос про ЛГБТ-сообщество, да? Это вопрос о том, что человек, который стоит на страже закона, говорит совершенно прямым языком, что, ребята, мы даем вам красный свет. Таких, как Миша Пищевский, можно убивать, можно калечить, потому что вообще-то общество как-то должно реагировать. А господин Севинец делает вид, что он не понимает, как это связано с убийствами. Только разницы нету, за что убивают. За то, что ты гей, или за то, что ты священник? За то, что ты был когда-то, принадлежал к аристократическому сообществу? Или за то, что ты портретом Сталина с газеты потер свою жопу? Никакой разницы нету. Вот и все. Я задал спадару Севярынцу пытанне, ці не думае ён, што вот это вот заклікі, ну скажем так, ці пасылы да дыскрымінацыі могуць прывесці да Куропатавай, кажуць, 2:0. І хутенька паслухаем адказ Севярынца на это пытанне. Господи, Дмитрий, я лічу, что, ну, и вы тут перебольшиваете. Я просто нават, ну, не ведаю, як отказывать, як размаўляць. Калі так, то так, калі пачнецца, ну, 9,5 мільёнаў беларусаў закладнікаў. Просто у закладников обе системы. Их уже давным-давно рабуют, забивают в открытую, садят у турмы, нищают, просто нищают. Вот это репрессивная система. Шуневич, режим Лукашенко и так далее. То есть просто это отбывается с 9,5 миллионами белорусов на территории 207 тысяч квадратных километров. Это отбывается уже третий десяток годов. Ну, вот такие отказ. Ну да, он сам себе противоречит. Вот, то есть, вот как бы так здесь можно, и здесь забивают, а этих вроде бы не забивают, потому что мне это неудобно, да? Двойная мораль, ну что, к сожалению, это очень сильно дискредитирует то, что происходит в Куропатах, за то, что он борется. Потому что я понимаю, что это человек, который в следующий раз, например, решит, что я плоха тем, что я бездетная женщина, например. Ну все, давайте, как бы меня за это тоже. Мы перервемся на невеличкую паузу, 2 хвилины коротких новинаў на Еўрарадыё, потым мы вернемся до размовы з Юліяй Ляшкевіч. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Гаворым пра заявы міністра ўнутраных спраў Ігора Шуневіча наконт ЛДПБ супольнасці і будаўніцтва ў Куропатах рэстарацыі. Слухайце Еўрарадыё. Як тушки на дроце, сёння ў модзе быць ніжэй, быць цішэй, так мінаюць стагоддзі, памяркоў на Рахмана. Жывем, не выжываем, пэўна рана паміраць, вось таму не паміраем. На тэлеэкранах відовішча без сэнсу, кіно накрыла
павінні быць каханне без сексу. Хочацца разумнага, добрага, вечнага, але ёсць гарэлка для існавання бясспрэчнага. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. КДБ арыштаваў элітны катэдж міністра Патупчыка і ягоную кватэру. Нагадаю, днямі Лукашенко заяўляў пра затрыманне шэрагу высокапастаўленых чыноўнікаў. А учора пра такія затрыманні гаварыў старшыня КДБ Валерый Вакульчык. Праўда, яшчэ імёны не называліся. Аднак, паводле інфармацыі «Наша Ніва», адным з фігурантаў можа стаць былы міністр энергетыкі Уладзімір Патупчык. На пачатку траўня яго адправілі ў адстаўку. На пасадзе ён быў з 2013 года. Арыштавалі элітны катэдж Патупчыка непадалёку ад Мінск-арэны і апячаталі ягоную кватэру. Сам жа Александр Лукашенко накіраваўся з працоўным візітам у Кітай, паведамляе яго прэс-служба. Ён возьме ўдзел у паседжанні Савета кіраўнікоў дзяржаваў Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Сустрэнецца таксама ў двухбаковых сустрэчах са старшынём КНР і прэзідэнтам Манголіі. Тэлерадыёкампанія «Мір» патлумачыла, як фота зніклага ў Беларусі малалетняга Максіма Мархалюка трапіла ў выдуманую гісторыю праграме «Справы сямейныя». Праз халатнасць рэдактара гэты халатны рэдактар ужо быў звольнены. Тэлерадыёкампанія падкрэслівае, што вытворцам праграмы была не яна, а таварыства «Сістэма». Хлопчык знік некалькі месяцаў таму, яго шукалі некалькі тыдняў, на жаль, не знайшлі. У гэтыя выходныя будзе пераважна без ападкаў і вельмі цёпла. У суботу ўначы 8-14, вышэй за 0. У дзень 18-24, у паўднёва-заходніх раёнах да 28. У нядзелю 18-25, у асобных раёнах да 30. І толькі ў панядзелак пачнуцца зноў дажджы ды навальніцы па тэрыторыі нашай краіны. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Мы працягваем абмяркоўваць з Юляй Ляшкевіч сітуацыю як вакол курапатаў будаўніцтва там рэстарацыі, так і вакол заявы міністра ўнутраных спраў Ігора Шуневіча наконт людзей з нетрадыцыйнай сексуальнай арыентацыяй. Юля, ідуць ужо каментары пад заяву скажем, не Шуневіча ў дадзеным выпадку, а твае, тым больш, што даволі такія рэзкія ацэнкі, скажем так, як дзеянняў слов Павла Севярынца. Ну, он тоже не стеснялся, так что давайте мы как-то равненько с ним, мне кажется. Я не планаваў задаваць это пытанне, але Юля сама сказала, калі ласка, я магу на яго адказаць не таму, што пытанне непрыемнае, а таму, што яно, ведаеце, такое ў стыле, вот, а у цябе там малако збегла, так і тут, вот, маўляў, хаеце Севярынца, а што вы зрабілі за апошні час значнага такога? Ну, Юля сказала, што ёй ёсць што адказаць на гэта пытанне, калі ласка. Я делаю свою работу. Я не буду уже поменять, да, конечно, это было сделано давно, там, например, «Будем мы белорусами», или плакаты, которые все видят с поросятами и, значит, всякими предупреждениями для родителей, которые работают, которые делают хорошо, делаем свою работу. Но мне кажется, что вообще любой гражданин, любой человек может высказаться по этому поводу. Да? То есть для меня тема куропат достаточно личная. У меня были расстрелянные в семье, да, и пусть они здесь, пусть под Екатеринбургом, но тема для меня очень важная, и я делаю свою работу, делаю ее нормально, да. Я была в Куропатах и когда обороняли в прошлом году, и приезжала сейчас, когда было 30 лет, да. И я хочу сказать, что мы все имеем право иметь право думать и высказывать свое мнение. И вот этот вопрос, который сейчас мы говорили о том, что это про Шуневича, про Куропаты и про ЛГБТ-сообщество. Это не про ЛГБТ-сообщество, еще раз скажу. Это про то, что мы все равны, и мы, если мы не нарушили закон, никто не имеет права нас оскорблять. И называть это безглуздицей, это ставить вообще под сомнение того, что закон должен первенствовать, того, что мы должны быть защищены. То есть господин Северинец допускает, что закон может быть нарушен. А это первый шаг к Куропатам, и это могу сказать сразу и точно. Потому что люди, которые там лежат, они были расстреляны без суда и следствия.
Простите меня, но это так. Ну, а хотите, я потом могу дать ссылочку на свои работы дорогому моему собеседнику, он бросит, и вы посмотрите, что я делала, пожалуйста. Да, то, что вы робите и шмат зрабілі, тут, да прикладу, я особисто оспрашивать не буду. Але вот... И по Куропатам я делала большую, еще 3 года назад, когда назывался Бульбаш-холл, я сделала большой, это было 70 страниц, мы вместе с Пашей Виноградовым делали большую-большую презентацию о комплексе информационно, не побоюсь этого слова, пропагандистских мер, которые нужно было делать. Они касались и самого Бульбаш-холла, и освещения, и работы с чиновниками. Но, к сожалению, большой труд, я профессиональный экономист, его сделала хорошо, казалось, никому не нужен. Тым не менш, мы пачалі вот нібыта з абмеркавання і, можа быць, ну, как бы так сказаць, тлумачэння, чым неправы быў міністр унутраных спраў Шуневіч, але па выніку выйшлі нечакана на тое, што заявы Паўла Севярынца, абаронцы Курапатаў, яшчэ больш, па вашых словах, ганебныя, чым словы Шуневіча. Ўсё ж такі, у чым тут ганебнасць? Ну, может быть, я погорячилась сказать, что больше ганебная. Конечно, они, наверное, где-то равно. Но, понимаете, нельзя... Вот почему вообще стоит всем в определенном возрасте смотреть фильм «Звездные войны»? Нельзя быть немножко на стороне злой силы. Нельзя. То есть нельзя говорить о том, что я вообще за светлое, я тут в Куропатах, я вообще бьюсь, да, а вот там какую-то группку людей, там что-то Шуневич про них сказал, да, это нормально. Нельзя. Нельзя быть немножко беременной. Нельзя быть вот так вот. И это очень, это огромная, вот вроде это маленькая дырочка, на самом деле это огромная дыра, потому что, я еще раз говорю, всегда кто-то будет геем. То есть вначале это будут геи, потом это будут люди, которые там, не знаю, веганы, рыжие. Потом рыжие, потом это будут верующие, да, причем вначале это будут верующие, например, протестанты, как Дашкевич, потому что, как он сам все время говорит, он сектант, да, а потом уже и сам господин Северинец, потому что это очень быстро, я это знаю по своей семье. Очень быстро человека взяли и расстреляли, просто за то, что он носил крест. Если он думает, что это так не быстро не происходит, это происходит очень быстро. Для этого нужно просто читать. Почитайте протоколы тогда дел, да, как это происходило, по каким абсурдным делам сажали людей, в каком возрасте. Да? Вот эти пресловутые пару полкова. Нельзя, вот злу нельзя давать ни одного этого маленького шага. А вот то, что делает господин... Ладно, господин Шуневич, мы с ним давно все поняли. Конечно, это ужасно, что у нас на официальной высокой должности сидит человек, вот Стасий Карпов, наш прекрасный друг, умный человек, которого сейчас, к сожалению, Facebook заблокировал на какое-то время. Сегодня в беседе со мной очень верно сказала, что в чем парадокс Шуневича. Это вообще первый официальный блогер, это первый человек, который очень любит высказываться по любому поводу, да, потому что у нас все боятся это делать. И он так почувствовал эйфорию от того, что он говорит, а все на это реагируют, и он как бы вперед. Но как бы ладно, все понятно. Ну, как бы человек недалекого ума, видимо, и как бы в своих странных представлениях о пацанках. Ну, чувак, ты же вроде бы на светлой стороне, да? Ты пришел говорить там над могилами людей о чем? О том, что кого-то можно защищать немного меньше? Эти люди никого не убивали, они ничего не сделали, они не нарушили закон. А ты говоришь, это безглуздица, это вообще... О чем? Так о чем? О чем? Зачем ты туда приходишь? Ты говоришь о законности, о том, что этого никогда не должно повториться. Так вот, чтобы для того это не было повториться, нужно вставать даже на защиту тех, кто тебе неприятен. Ты против того, что кто-то где-то... Я не знаю, какое тебе дело до этого, чувак. Но если тебе до этого есть дело, организовывай встречи, приводи церковников, беседуйте, убеждайте. Но не давайте государству говорить о том, что общество должно на них как-то отреагировать. Потому что как только ты это допустил, кто-то решит, что твоя точка зрения плохая. Поверь мне, поверьте, вот этих людей, которые сидят и говорят, что сведомые, это трындец, это тараканы, это ужас, их тоже много, у них тоже есть прекрасная точка зрения. Они тоже скажут, не мешайте с поп с горохом, их можно садить. Я прочитала таких комментариев, вот из вопроса, что я делала, мы делали доброчинную кампанию по поводу задержанных, когда был чемпионат мира по хоккею, да, он был абсолютно волонтерский. Сколько я читала комментариев по поводу того, а что не хотели? Ну да, их взяли, они еще ничего не сделали, но они же когда-то сделали, они же потенциально могут сделать. А это все та же история. И нельзя говорить о том, что страдает 9 миллионов. Так вот эти 9 миллионов в том числе и ЛГБТ-сообщество, чувак. И ты их уважаешь, либо только ты открыл дверцу, все, тарганы поползли в твою голову, все начинается очень плохо. Ну как бы, вот нет. Шуневич учора, каментуючи журналістам свае заявы, выказаў такую фразу, што, маўляў, вот мы зрабілі такую заяву, а як праверыць грамадства. Да, да. А грамадства
апынулася так, што не прайшло гэтую праверку на сталасць, бо не падтрымала Міністэрства ўнутраных спраў у гэтых іх заявах. Але вот слухаючы вас зараз, я так разумею, што ну как бы не толькі грамадства з пункту гледжання Шуневіча і ў яго пазіцыі не прайшло праверку на сталасць, але вот і по вашаму меркаванню у вашай пазіцыі таксама не прайшло, і не толькі грамадства, але і палітычныя партыі. Мне очень страшно, вот реально страшно, потому что, с одной стороны, я вижу позицию, и я, естественно, как любой человек, слегка параноик в этом государстве, начинаю думать, а к чему это, да? Государственные лица, я давно уже думаю о том, что у нас гослица вообще не делают определенных заявлений, не разрешает, ну, без разрешения сверху. И я начинаю думать, не готовится ли у нас закон там, по ЛГБТ-сообществу и прочее, да? И, конечно, мне хочется сказать господину Шугиничу, человек вообще кто такой? Чтобы месяц устраивать проверки. Делай свою работу, блин. Лови нормальных преступников и не выпендривайся. В конце концов, ты помни свое место, потому что у тебя тоже есть определенное место. Но, к сожалению, это, конечно, вскрыло и то, что, да, что вот есть те, да, то есть представьте себе, он делает такое заявление, там, вот Лукашенко говорит о том, что белорусскоязычные дети, да, там, тоже должны, да, там, вот, и дети этих тоже, да, все возмущаются, все как бы, да. А вот если поставить дети, там, приемные дети ЛГБТ-сообщества, то все уже можно сказать, нет, ну, да, нет, это путать воп с горохом, это безглуздица, да? Как так можно? Как вот только вы проводите вот эту градацию о том, что есть беленькие и чистенькие, а есть те, кто вот так, вот здесь очень многие так стыдливо, да, ну, как что, да, вот как мы сделаем, да, вот как бы, а с чего, а вдруг что подумают, да, у меня год назад Facebook выдал, что пару лет назад в это же время писала, обсуждала, вот, по-моему, на Еврорадио уже была эта прекрасная статья по поводу, как себя поведут наши политики, если откажутся с человеком гей-сообщества вместе в одной комнате, да, и Костусев, который сказал, что, а я бы, типа, бы защитил себя, хочется сказать, ребята, вначале сходите в спортивный зал, приведите себя в форму, а потом надейтесь, что вам придется защищать свою честь, да, так и здесь, ну, ребята, о чем вы говорите? То есть вы боитесь, но если вы боитесь сейчас их защитить, вы потом тоже струсите. Это, к сожалению, ну, такая дифференциация, которая получается, что есть те, кого не готовы защищать. И идея, здесь же очень важна в Куропатах идея. Никто никогда не может быть осужден без следствия. Никто никогда не может вот выслушивать то от Шуневича, что выслушивает сейчас ЛГБТ-сообщество. Потому что это оскорбление. Добра, яшчэ одно меркаванне. Вот вы, каментуючы, адказваючы на нейкае пытанне, сказалі так, што гэта маё меркаванне, яно мае права на існаванне. Той же самы Шуневіч учора нечакана заявіў, што вот першы камент, той артыкул на... Что это его... Да, асабістае... А что же оно было на сайте МВД, простите меня? Ну, как бы все. Тут мы уже не можем обсуждать. Это, ну, даже тоже не надо держать за лохов, да? Ну, открой свой аккаунтик, да? А лучше всего под псевдонимом. Пиши там сколько угодно. Ты занимаешь определенную должность, это раз, да? Ты ответственен перед всем народом. И твоя должность как раз заключается в том, что мой пост, вот, да, был бы там, может, здорово, если бы его опубликовали, вот этот вот ролик, который мы делали, кстати, в том числе по заказу там, МВД, да, там, и Министерства юстиции, о том, что, ребята, вам может человек нравится, не нравится, он может выглядеть ужасно, он может быть похож на бомжа. Это вообще не должно влиять на тот приговор, например, в суде, который вы выносите. Твое личное мнение, вот ты сейчас, то есть я когда делала, например, про работу судей рекламы, я спрашивала вот милиционеров, говорю, скажите, что вот судья? Он говорит, понимаешь, говорит, есть такой сакральный момент, и он в этот момент, он, понимаешь, он сверхчеловек, он должен от всего отрешиться. Вот ты на своей должности тоже вот такой, это человек, который не должен иметь своих предпочтений. Вот сейчас ты от них отказался, потому что у тебя такая должность. Тебе не нравятся геи? Окей, тебе не нравится женщина легкого поведения, засунь это глубоко внутрь себя. У тебя такая должность, ты должен нас всех защищать вне зависимости. И уж тем более не печатать это на сайте МВД. После этого, ну, товарищ, о чем ты говоришь? Тебе что, сайт МВД помойка? Мы, кажется, туда можем прийти и написать все, что мы думаем. Там, о ментах или еще что-нибудь. Ну, как бы, давайте уже, раз пошла такая пьянка, давайте уже сделаем его общим и будем писать, как на стенке в сортире, там все, что захотим. Ну, круто. Тогда это будет оправдано. Если только тебе это можно, тогда, ну, ты вообще как-то немножко майсы попутал и уже не знаешь вообще, где ты находишься, в какой стране. Юля, але мы говорим зараз про некое такое идеальное громадство, где все будут ровные, где никто никого не будет, ну, не будем уже нават слова ненавидеть или не любить там за нечто. Але
ці было яно калі-небудзь такое грамадства і наколькі рэальна, ці ёсць яно і наколькі рэальна яго дасягнуць? Ну, ўсё адно ж за нешта не будзем любіць. Конечно. Но есть понятие формальности. Понимаете, формальности формируют общество. Они очень и очень важны. Не сразу начинался процесс уравнивания прав темнокожего населения и белокожего населения в Америке. Но вначале появлялись формальности. Вначале формально было неприлично в обществе говорить о том, что ты там не сядешь рядом с темнокожим. Да? Общество на самом деле все-таки формирует эти формальности. Мы должны хотя бы формально соблюдать определенные вещи. Даже если внутри ты, условно говоря, там где-то тебя это коробит, начни хотя бы с того, что ты не будешь говорить это вслух. Это работает. Я это знаю по своей рекламе, там, например, грудного вскармливания, да? Казалось бы, совсем другая тема. Но мы сделали ролик в поддержку женщин, где сказали, что сидеть дома с ребенком так же тяжело, как работать. Потому что многие мужчины упрекают женщин, которые там сидят дома с ребенком, и говорят, ну вот ты ж не работаешь, я работаю. А это огромный труд. И очень многие женщины мне говорили, спасибо, что вы сделали такой ролик, потому что вслух прозвучало, что так говорить неприлично. Это тоже очень важно. Должна вот действовать этот общественный договор. Мы все равно будем сердиться, мы все равно будем делать, мы все равно. Но человек, который замахивается на другого человека, который вышел из гей-бара, должен точно знать, что в его поддержку никто выступать не будет. Потому что если ты выступаешь в его поддержку, то ты теряешь много социальных очков. У нас пока это не так. И господин Шуневич делает так, что такой человек в определенных кругах будет приобретать плюсики. Потому что так же сказал Шуневич. То есть человек реально как бы подстегивает преступность и хулиганство по отношению к этим людям. Человек провоцирует преступления. И это министр внутренних дел. И это ужасно. И вот то, что мы все молчим, большинство из нас молчит. И то, что мы считаем, что это путать боб с горохом, и это безглуздица, меня это пугает. Просто реально пугает. Ну, потому что, как бы, я не хочу. Мы все видим на примере России, что нацистская Германия возвращается гораздо быстрее, чем могли себе представить. Добре, завершаючи вже нашу розмову, все ж таки, ці ёсць рэцэпт? Вот, ну, я разумею, на пытанне, як павінен паводзіць сябе там Мус і Шуневич, мы уже, в принципе, вы уже, в принципе, отказали вот зараз вот своим спичем. Як паводзіць сябе абаронцам курапатаў? Зараз стать и оборонять... Я вам хочу сказать, что я же ничего от них не просила. Я просто провела параллель. Ваше меркование. Да. Я бы очень хотела, чтобы господин Северинец, например, научился хотя бы молчать. Когда он не можешь поддержать, хотя бы не неси безглуздицу и не путай боба с горохом. Веди себя хотя бы прилично. Потому что вот то, что он сказал, ну, для меня это просто слов нет. Это дискредитировать ту идею, за которую ты приходишь. То есть, если ты говоришь людям, я не хочу повторения этого, и в то же время допускаешь повторение этого, так лучше бы ты молчал. Очень уважаю за то, что он делает. Безмерно уважаю его, Дашкевича, Пальчиса, еще раз повторюсь. Они делают замечательное дело. Но вот такими вещами вы можете просто перекрывать то, что вы делаете. Потому что вы в голову людей, которые вами восхищаются, которые вам поверили, вы как бы не было лидера мнений, кидаете мысль о том, что так можно поступать, а так поступать нельзя. Вообще не по отношению к кому. Чамусьці вот выснова такая, что хотя можа она і праўда па жыцці і шмат да каго можна прымяніць, і у пэўных сітуацыях лепш маўчаць, чым гаварыць. И робить свою справу. Это ты мне говоришь, да? Хорошо. Не, это як выснова нашей гутарки, а не посыл. Может, ты прав. Может, не стоило промолчать. Не, я думаю, что молчать у любым выпадку не трэба и не варта, потому что, калі ёсць праблема, яе лепей агучваць, потому что не агучваючы не знойдзеш кампрамісу. Ну, у тым выпадку, калі другі бок здольны да гэтага кампрамісу. Будем спадзявацца, што здольны. Дякую вялікім. Юлія Ляшкевич, Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Калі ласка, можете працягваць каментаваць нашу размову, таму што запіс застаецца ва ўсіх аккаунтах Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube.